сейчас 6. 5 часов, грубо говоря. Вчера в 6 встали, а сегодня уже до рассвета. Ну, еще, думаю, в принципе, вставать, наверное, можно. Собираться потихоньку. Звезду видно, светится еще. На улице штиль, вообще ветра нет. Так что поедем пока не дует ветер. Да, впервые так встали с рассвета. А я же хотел как-нибудь попробовать с рассвета встать. Вернее, до рассвета. Вон полумесяц видно. Как говорится, вставай до рассвета, ложись до заката. Чаек сейчас попьем с пряниками. Я, наверное, даже есть консервы не буду. Просто, неохота пока есть. Вот моя задачка сейчас доехать до этого городка, села, который 55 километров отсюда, где дорога уже полностью ровно на север идет. То есть, если что, сегодня с утра, пока ветра сильного не будет, проедем этот маршрут, который на запад ведет. И там, глядишь, уже попроще будет ехать. То эти 50 километров с таким ветром можно и весь день ехать. Хотя вон уже ветер поднимается. Ну, это такой легонький, можно сказать. Так, это вот мой вчерашний результат. 47, 5 часов ехали. 9:31, это самая маленькая средняя скорость. Время 6:07. Температура 9,7. Все, солнце вот прямо только-только взошло. Я как раз только-только собрался. Вот такое местечко. Ладно. Выезжаем. Ну все, отправляемся. Наша задача доехать до Жезды. Посмотрел, это деревня так называется. Если что, там закупимся. И поедем. Ну, погнали. Так, рано мы еще не выезжали. Прямо прохладненько так. Поэтому я решил в Термухи пока что ехать. Вот тачка разбитая. — 6:17, и мы на трассе. О, там в тех кустах где-то я спал. О, солнышко, привет. О, как зашло высоко. Вот такая день. Прямо как вечером. Сатпаев. Городок-то сейчас будет. Вот тоже не маленький такой.
остановочка, заправочка. А за заправочкой какой-то цех или заводик такой. Походу там сразу бензин делают и сюда его поставляют. Садшпаев, правильно. По-русски как будет. Плюс 13 градусов. А, и там тоже плюс 13. А у меня сколько? У меня 12,3. Ну, видимо, то, что из тени выехал, уже 12,4. А здесь уже вон все зелено, красиво. Тротуарчик какой вон, лавочки. Ну, это город, это уже не деревня, не село. Это уже город. Ой, дяденька говорит, туда едь. Хорошо, мы туда и поедем. Ничего, неплохо придумали. О, какую голограмму. Какая нафиг голограмма? Подсветка, короче. Диодная подсветка. О, голограмма, блин, какая-то. Хотя бы верблюдов увидим, хотя бы таких. Ну, я думаю, они в полный рост сделаны. О, какие. Короли пустыни. Да, я думал, в Жезказгане, может, где-нибудь в степях, когда будем подъезжать, буду увидеть этих верблюдов диких. Но нет, они оказываются возле Шымкента. Там, а дальше еще намного южнее. Там их можно увидеть. Ну, потому что уже здесь, по сути, пески начинаются степные. А там-то, ух, там, наверное, одни пески. Ну-ка, будут гавкать на меня? Не, им не до меня. Вот здесь такая стела. А что написано, я вообще не понимаю. Да ладно. И здесь светофор этот. Вон фикс прайс. Короче, то же самое, что и у нас. Плюс-минус все одинаковое. Светофор и здесь поселился. От кого-кого от тебя я тут не ожидал увидеть, конечно. Как и газпромовскую заправку. Вот он. Светофор. Ну, можно, конечно, все равно там что-то покупать. Там, в принципе, есть товары нормальные. О, какая арочка. Хо-хо-хо. Ничего, ничего, солидно. А посередине кувшин такой. Вон дом тоже из мозаики. Прикольно сделан. Рисунок. А тут я мусорку увидел, а мусор выкинуть. Че его с собой везти? Парусность только лишнюю создает. Вон мусорка.
Хотя его можно и до контейнеров даже выкинуть. Че? И так маленькая. Сюда выкинем мусор. Нам надо на Аркалык 319 километров. И Улутау будет 112 километров. Только-то. Стой, значит. Стой, ни шагу назад. О, какие дороги широченные. Вот, выехали из города, и тут же степи. Прямо сразу же, как по щелчку. Как у нас. Выезжаешь из города, и сразу же лес начинается. А здесь степи. Сыжиры. Что это такое сыжиры? Сыжиры. Вот там сыжиры находится. Да, они походу сразу же руду здесь копают возле города. А может, это еще советские времена раскопки были. То есть близ города сразу же. О, а здесь обочина нормальная пошла, кстати. Хорошо. То реально вот там ехал, когда вчера, так вообще никакой обочины не было. Сразу же за полоской гравий начинался. А здесь можно разгуляться даже. Таус и опять Сыжиры налево. Может, это комбинаты какие-нибудь. А вот и 30-очку проехали от Жиза. Вот такие здесь насыпи кругом слева-справа. А все равно ветер тут задувает. Тут, видать, труба такая получается. Ветродуйная труба. Да, эти насыпи как прямо ворота в степь. Да, еще вчера так подумал, то есть сейчас вот. То, что мне вот вчера-то подвезли, ну, 65 километров повезли, плюс я там 47. Ну, короче, грубо говоря, я норму свою сделал. Ну, учитывая то, что меня еще подвезли, да. И благодаря тому, что подвезли, я выиграл плюс 1 день, это 100%, если не 1,5 дня. А о чем мы в лесу тогда перед Тюменью? 3 дня бездельничали, никуда не ехали. Выживание в палатке было. Вот из этих 3 дней уже можно 1 день вычесть. Так что вот. Уже 2 дня простоя, можно так сказать, а не 3. Да там даже почти, можно сказать, и 4 суток я там был. Вот такая степь нас ждет. Вот автономность она, вот оно будущее. Моргает себе любые сутки. Там тоже, там. Что-то ни указатели, ничего, что там такое. Грунты какие-то. 20-очка почти пройдена. Время 7:42 и уже почти 20 градусов. Решил остановиться. Перерывчик. Ну да, вот реально с утра ветер не такой лютый, прямо относительно нормально ехать.
Но он после обеда ох-охо поднимется. Даже это, как его, ну, сообщение от МЧС приходило, то что будет бушевать ветер. Будьте аккуратны. Не то чтобы сказать порывы ветра, они бесконечные порывы вчера были. Вот просто идет бесконечный порыв. Порыв. Обрыв, блин. Такое местечко. С утра прикольно ехать. Машин нету. Ветра тоже почти нет. Ну, он уже начинается он подниматься. Ну, то, что машин мало, прохладненько. То есть с утра свои плюсы тоже имеются. О, кстати, тут дорога уже сузилась. Вон видно, я вот на этот тягун заехал. Дорога еще была широкая, а тут все уже сэкономили вот на этом месте. Бюджет урезали кое-куда. Уже нету обочины. Ну и машин нету, в принципе, мне пофигу. Я и такой даже дороге рад. Даже вот такой буду рад. Если вот она будет такая накатистая и, ну я имею в виду, не такие булыжники, а вот укатанная. По ней тоже ехать можно спокойно. А вот он и 40-й километр. Километры текут, тикают. Сатбаев, город Сатпаев, Су. Ой, здесь спуск, это хорошо, можно отдохнуть, можно и подкрутить. Вот дилемма, крутить либо ехать, наслаждаться. А у нас впереди четвероногие, вот я не пойму, что это, собаки либо кто? Не, это вроде собаки обычные. А что они тут делают в степи-то? Может, какая-то деревуха есть поблизости? Может, это дикие собаки? Эй, привет, песики! Вы кто? Не, обычные собаки. Ноль внимания на меня, чисто посмотрели и все. Вот реально, ну там какое-то поселение есть. Откуда они здесь? А что они тут делают? Одна, которая вот здесь у дороги была, прямо так прижалась, спряталась и смотрит на меня, типа это. Я ее не вижу. Они, наверное, велосипедистов-то ни разу в жизни не видели. Думают, что это такое едет. Кстати, сейчас еще будет одна особенность. Вон два голубя. Они вместе гуляют, летают. Сейчас улетят, и этот полетел, да. В чем особенность? Я вот сколько еду по дороге, вот по степям, вот именно по два голубя летает. Это может пара, самец и самка. Вот они реально друг за другом летают, вместе ходят. То есть я бывало километра 2 проеду, опять два голубя, хоп, спорхнули. Бывало вообще в таких местах, где нету ни людей, ничего. И тоже голуби, вот так вот, по 2 штуки. Они сейчас чуть-чуть пролетят, дальше остановятся. Так уже километров 7 мы вместе с ними едем. Сейчас так полетят и опять туда метров за 300 сядут. Вот так со мной путешествуют голуби. Ну, даже ближе сели. Да, голуби, вернитесь назад, и я вас не буду беспокоить. Или бы им просто нравится со мной так лететь. А нас спуск ожидает, и вот такой вид открывается.
Вон там типа даже каньона что-то похожее. Рукотворное, конечно. Вон там какой орел сидит. Ну как грунт изменился. Какой-то зеленый местами. Что, урок ботаники продолжается. О, какая колючка. Это какой-то... его вообще колючий. Репей какой-то. Степной репей. Ну, вообще весь колючий. Блин, вот такая вот... Вот такая диковина здесь растет. Вся колючая. Степной репей. Вот это видок открывается. Скорочки 13. Ну что, 10 часов. Я обычно в это время выезжал. И вот мы уже сколько проехали? 43 с половиной. Тут вроде говорят кафешка. Я, наверное, сейчас заеду. Да, кафешка вон. Чайхана по-ихнему. Надо перекусить. А то 43 километра проехал на чаю и на пряниках. Стал гречку сегодня кушать с утра. Так что сейчас перекусим. Да, чайхана не работает. Будем свое кушать, значит. Такие доедим гречку сегодня, которую я вчера делал. Ну как доедим, я ее не ел еще. С консервой поедим. Ладно. Вот он, завтрак туриста. Вот так выглядит. Да, тушенку, конечно, мы будем есть холодную. Она не такая будет, наверное, вкусная, хотя не знаю, я не пробовал. Вот, в отличие от вчерашней, вот тут жижа прямо это, такого цвета, бордового, что ли, какого-то. Она даже холодная, вкусная. Ну что, поедим, съедим все. И вот этот лавашик доедим как раз. Вот ребята остановились тоже, поспрашивали откуда, куда. Да, говорят, после Улутау дорога грейдер идет. И так что нас ждет там, ого-го, какая дорожка. Так что будет экстрим. А мы тут апельсинкой балуемся. Вот такой сеновоз приехал. Вот нам до Улутау 72 осталось, и сейчас в Жезды заедем. Пополним водички, может газировочки, наверное, куплю. И такая сверху ракета. Ладно, в Жезды заедем. 2 километра. Мотанем немного. Вот такие заброшки здесь. Никто в них не живет, живут в своих домах. Так, нам здесь направо. Ну вот раньше, видать, комбинат какой-то был. Его закрыли. Пятиэтажки никому не нужны стали. Вот и затарились на 3135. Так, вот взял хлеба. Кстати, тут публей 1060 стоит. Наверное, самое дешевое, что я видел. Хлеба взял.
принципе, колбасу взял, пивасик безалкогольный и печеньки. Вроде все по мелочи, да, 1200, 400, 600, ну где-то на 600 рублей затарился. Взял миринку. Сегодня будем газировочку пить. Ну все, едем дальше. Такой город. Да, я представляю, как тут мелким пацанам какое мы раздолье здесь. Бегать, прятаться везде, в прятки играть. Столько заброшек. Мы мелкими были, тоже любили заброшки всякие. Здесь вон сколько прямо. Хлеб, вон, магазин хлеб. Когда-то был. Да, производство уходят, и люди тоже уходят. Остаются единицы. Нарстал! Прямо чуть, но вы поняли, если букву поменять, что будет. Вон даже есть что-то. А что, у нас повторение вчерашней истории, просто дурной ветер. Я очень сейчас надеюсь, потому что чуть подальше дорога полностью на север повернет, может там что-то изменится. А вот мы и вокруг Улытау заезжаем, 70-й километр. Ну все, начинается дурной ветер, вот. Все, я вот моя скорость 7-6 километров в час. Я, наверное, даже не слышу. Ой, надо отдохнуть здесь постоять. Вон коровы тоже прячутся от ветра в низине. Что, коровы, вам тоже ветер надоел? Отдыхать, да, стали? Нет, домой едем. Да, домой едем. Ох, сегодня ветрище, это просто... Всем привет. Вот это долина, красота. О, кстати, все, вот это сейчас тут место, где прямо дорога будет на север идти. И реально ветер поменялся. У меня сейчас немного в бок и даже спину дует. То есть мои ожидания подтвердились. Спасибо тебе, ветерок. Ну все, сейчас полетим. Сейчас вот как раз дорога повернула. И все, она вот так. Ну, чуть-чуть будет влево-вправо петлять, там на запад, на восток. Ну, в основном все на север пойдет. Но главное ветер, то что реально успокоился. Либо ветер просто стих, либо просто то, что мы сейчас на север едем. Ну все, полетели. О, 31 сразу. 78-й километр. Какое-то селение. Люди тут живут, видно. Ну, электричество есть, что бы не жить, да? Вот так называется оно. Ого, там даже есть остановка. Вот такая остановочка. С узорами. Я думаю, надо колеса подкачать, наверное. Чуть-чуть. Вот хотя бы задние. Вот здесь глина, что ли. Как на Марсе прямо. Красная такая. Вон красный камень какой-то. Такая панорама меня окружает. Вот это редкость. Вон сколько воды здесь. Откуда она здесь появилась-то? О, водичка.
Купаться-то неохота, сегодня, в принципе, и не так жарко, 26 градусов показывает в тени. Ха! А здесь вообще можно искупаться, вон какой заход хороший. Не, было бы градусов 35, может бы я искупался. Но сегодня не жарко. Ну, что-то 26-27. Ну, я умоюсь зато. Умыться можно, да. Вон дом стоит. И там дом стоит. В такой глуши. О, ничего себе, горы какие появились. Что-то я сейчас только заметил. Прямо такие это. Ощутимо высокие-то. Сейчас попробуем до этих гор добраться с помощью зум-камеры. Ну, начнем вот с той, с левой. Ай, ветер трясет. Сотка. Это сотка тут, а у нас только 82. Я сейчас хочу подняться там на вершину и там скалы, что ли, что-то такое. Ну, пора уже покушать. А вот и скалы. Я думаю, где здесь затусить сейчас. А все изрисовано. И такая порода, как бетон намешали будто бы. Вот реально, вот как они все тут появились-то. Они еще сглаженные. Типа, как на речках, на море. Вот такая колбаса, дархан какой-то. Чесночок. Заварен. Сейчас с батоном заточим. Батон прямо мягкий. Так что вот такой обед у обочины на 101-м километре. Вот это горы. Красота. А здесь есть такая достопримечательность, памятник волку. Вон он уже виднеется. Сейчас подъедем, посмотрим, что это за волк такой там. Что за серый. Грубо говоря, до кемпинга вообще чуть-чуть не доехал. Можно было даже здесь отдохнуть. Уж, наверное, заезжать не будем. Тут горочка как раз. Так, отсюда посмотрим. Я что-то читал по отзывам, еще вроде как даже есть этот родник. Вон он какой. Ого. О, какой здоровый. Только нас, что ли, или все вместе? Вот ребят встретил на таких фурах здоровенных. Привет вам всем. А вы что возите на них? Асфальт. А, асфальт? Дорогу делаем. Дорогу, вот молодцы.
Дорога это хорошо, это святое. Надо дорогу делать. Да, да. Опять 15. Мы уже проехали 100. В общем, посмотрел до этого Улутау. Еще 20 километров осталось. И что-то мне уже так ехать неохота. Я вот думаю, 5 часов, 5, 6, 7, 8. Через 2 часа уже солнце будет низко. Не знаю, либо сейчас ехать место искать, палатку. Ну, уже если будет хорошее, я, наверное, остановлюсь. О, какой стоит баран. Ну, вроде баран. Могу я ошибаться. Вон там тот баран стоит, где я проезжал. И вон что я увидел, нашел. Целый оазис с зеленой травой. Вот я и думаю, может туда забуриться куда-нибудь. И там палаточку поставить. А вот какая-то речуха и куча деревьев. Возможно, сейчас мы здесь где-нибудь свое место найдем. Еще и кемпинг. А что, никого нету. Ищем место. Здесь, кстати, вода есть. Но там такой омут. Он глубокий, вот поэтому вода и есть. Ну, низменность очень большая. Вот здесь скала. И вот такое местечко. В принципе, дорога недалеко. Здесь это грунтовая дорога прямо проходит. Ну и думаю, вот палатку где-нибудь вот здесь поставить. Вот здесь как раз где-то дерево, ветер закрывает. То есть тут ветра почти нету. Где-нибудь здесь палаточку поставим. Ну все, буду располагаться, отдыхать. Хорош на сегодня. Конечно, можно было до города доехать. Ну что-то это уже перебор будет, наверное. Я лучше сейчас воду потрачу, попью, чайку хорошенько отдохну. А завтра с утречка приедем, заправимся полной воды. Что-то купим, что надо. И поедем. А сегодня уже все, будем отдыхать. Проехал 104. 8 часов 30 минут ехал. Средняя 12-26. Ну, неудивительно, такой ветер был. 5.29, 6.29 по местному. А по высоте хоть было что-то? Чего? 821 метр. А, ну реально там были такие горы. Сегодня весь день вот так вот было. Я не думал, что 821 метр, нифига. Вот это реально вот он показывает. Я когда обнуляю, но все обнуляется. То есть мы сейчас находимся на 869 метров над уровнем моря. Градиент 0. Вот это вот сколько я набрал. Нифига себе я набрал. Тогда я думаю, что я так подутомился. Еще ветер этот. Ну, хороший результат, можно сказать. Чуть ли не умножать на 2 можно. 200 вот, наверное, почти. Ну все, палатку поставил. В принципе, ветер даже особо и не мешал. У нас сейчас будут водные процедуры. Мыться будем, купаться, скажем так. Как это я делал? У меня два способа. Первый способ — это влажные салфетки. Я где-то посчитывал, штук 40 хватает, ну, чтобы полностью помыться. Второй способ, вот мы, может, уже замечали, у меня с собой всегда вот это полотенце есть. То есть, ну, после дороги, конечно, его надо встряхнуть. Оно тогда чистое. Я его всегда где-нибудь в озере, на колонке, в речке, я его всегда споласкиваю. Оно мне всегда чистое. То есть просто берем, намачиваем это полотенце. Оно, кстати, воды прилично, ну, грамм 200-300 выпивает. То есть просто намачиваем и потом просто им обтираемся. И уже по ощущениям тело будет, ну, свежее, не липкое. А если где что надо, там уже влажными салфетками. То есть экономия влажных салфеток получается. Вот такую систему использую. Даже видно, вон пузырьки идут. Как воду пьет это полотенце. Оно прилично впитывает.
И также им остывать можно, например, от перегрева. Вот прошлые дни, да, когда жара была, я его реально смачивал, вот так ложишь на тело. Были такое удовольствие, ну, охлаждает, реально охлаждает. Вот видно, если. Ну, вот пузырьки идут. Вот смоченное полотенце, ну что там, миллилитров 200-300 уходит его смочить. Вот он, все. Просто вытираешься там. То есть, во, сразу так прохладно становится. Сегодня да не жарко. Вот и как и помылся за одним сразу же. То есть гигиена в первую очередь. Надо следить все равно. Вот как я искупался, можно сказать. Хорошо. Ну все, сейчас обтирусь. Да и уже кушать будем готовить. Пора уже кушать. Буду вот на этом камне сидеть. Я уже экспериментально присел. Блин, удобно сидеть. Он, главное, теплый. Так что мне сегодня даже и стула не надо. Чаечек. Ну, проверим, как сегодня тут с ветром будет. Вроде место такое тихое. Ну вот сегодня у нас на ужин вот такие печенюшки взял. Росшен какой-то. С кокосом. С вишенкой. Ну и доедим батон с колбасой. Кстати, колбаса ничего такая прикольная, чесночная. Чуть-чуть острит. Ну так, как мне нравится, кстати. Так, сразу же чаек, чтобы начинал завариваться. Я сразу по 2 кидаю. Да, у нас что-то сахара, конечно. 3 кусочка осталось, надо будет докупить. Так, ну все, мы приступаем к трапезе. Эти мы будем на десерт кушать. А сейчас у нас скромненькая еда, колбаса и батон. Что может быть лучше, да? И горячий чаек. Ну вот так вот денек прошел. В принципе, я даже и не думал, что смогу соточку навернуть сегодня. Ну ничего, получилось. Ну то, что рано встали, да. Как бы ветер этот пропустил в начале. Где-то в 6 часов утра выехал. Сегодня тоже пораньше лягу спать. А завтра, если что, прямо с утра уже в город туда приеду. Улутау вот этот. Опять же, Тау заканчивается. Что-то это очень часто Тау у них заканчивается. Иман Тау, всякие Тимир Тау. Вот как в палатках колышет. Ну и все, в городе закупимся, водой затаримся. И нас ждет бездорожье. Ну, собственно, как-то так денек прошел. В принципе, наверное, уже больше ничего снимать не буду. Сейчас покушаю. Ну, сегодня я вроде вообще ничего особо не снимал. Наверное, материала мало выйдет. Серия короткая. Может, даже сделаю 2 дня, как за один. Ну, в общем, посмотрим при монтаже. Ну, как-то так. В общем, до завтра.